Часто у нас клиенты спрашивают, какие дрова можно использовать. Как мы помним, дрова должны быть лиственных пород деревьев, никакой хвои. Почему? Хвои содержат смоляные карманы, и при нагреве смола будет взрываться, все это попадает на стекло. Опять же, когда смола горит, образуются всякие отложения на дымоходе, то есть дымоход быстро загрязняется. Дрова должны быть сухими. Как понять, какие сухие дрова, как это сухие? Вот полено сухое, вот полено сухое. На самом деле производитель пишет вот нам нормы, КПД печи, мощность. Он указывает это, и там обязательное условие, что дрова должны быть влажностью не больше 18-20%. Реально добиться такой влажности, это дрова должны лежать в продуваемом навесе на улице, сухой навес, и лежать не менее 2 лет. Ну, наверное, это исключение. Правило, это клиент пошел, купил где-то дров, либо заказал машину, дрова привезли, свалили, сложил в дровник и сразу же понес их в печь. Конечно, такие дрова будут дымить, разжечь камин будет тяжело. Но как же определить все-таки дрова? Можем мы их топить, эксплуатировать их или нет? На первый взгляд, конечно, да, полено должно выглядеть сухим, должно быть много трещин. Это говорит о том, что дерево высыхало, и оно при нагреве, ну, когда влага выходит, то есть начинает трескаться. Второе, оно должно быть достаточно легкое. Есть, конечно, специальные приборы, например, как вот здесь, вот это влагомер. Стоит он недорого, в районе там 2-3 тысяч рублей, и можно, конечно, проверять дрова, то есть в каком они состоянии. Делается это достаточно просто. То есть если мы вот так немножко усилий приложим, воткнем вот в это полено, мы с вами увидим, что влажность данного полена 4%. Если мы возьмем другое полено, тоже достаточно легкое, но вот это вот мы используем, это мы покупали в том году. В этом году сезон, вот весной завозили дрова, давайте проверим. В нашем дровнике они лежат на улице. То есть за сезон влажность сейчас где-то в полене 28%. То есть это полено, ну, почти дошло, почти готово. Но все-таки это не то, что требует производитель. И возьмем полено, которое лежит под открытым небом, то есть не накрыто ничем, когда попадают осадки. Конечно, какая-то влага из него уходит за счет либо мороза, либо солнца, но влажность его, конечно, будет этого полена выше. То есть, если вот мы посмотрим, это где-то в районе сейчас тоже 30%. Это то, что лежало у нас под открытым небом. Мы рекомендуем использовать достаточно большой дровник внутри помещения, то есть чтобы туда можно было заложить дрова не на одну закладку. 2-3 закладки там минимум должно лежать. Когда вы потопили камин, закончили, да, ну, допустим, если вы там на даче, в частном доме где-то, принесли дрова, заложили, и пусть они лежат и сохнут. Когда вы в следующий раз затопите камин, к этому моменту дрова будут идеально сухие. Почему? Потому что в доме у нас в зимнее время очень сухо, и влага из дров очень быстро уходит, и дрова хорошо высыхают. Также полено можно определить сухое оно или влажное за счет того, когда вы начинаете его рубить. Чтобы сделать щепу, допустим, для растопки, сухое полено колется хорошо, сырое полено не колется. Подведем с вами сухой остаток. Дрова должны быть сухими. Сухие дрова – это залог качественной, хорошей топки, это лучшая теплоотдача, чистый дымоход, чистое стекло и никаких проблем при эксплуатации камина. Поэтому позаботьтесь о качестве дров заранее. После покупки дрова нужно сложить обязательно в проветриваемый, накрытый дровник, чтобы из них максимально быстро удалялась влага. И дрова перед следующей закладкой складывайте внутри дома, потому что внутри дома у нас сухо, тепло, и дрова выйдут на нужный, так сказать, режим влажности максимально быстро. И дрова сухие, они обычно легкие и покрыты трещинами.